Да. Ну хорошо. Здесь предупреждают по агонии. А Шевченко, ты хочешь, чтобы мы наспевали? Да, а чё ж? А какая песня? Ревета Стоуна. А, Днепр широкий? Да вы что? Ночью. Так это гвоздь программы будет. Тут аж речка из берегов и то пенилась недавно, сейчас выйдет. И рыба высунется послушать. Со старобабой интересно. Верила, давайте. Уже открылись. Все? Домик стоит над рекою, пристанью самой реки. Парень девчонку целует, просит он правой руки. Верила, верила, верю, верила, верила я. Но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Белая роза свидания, красная роза любви. Желтая роза разлуки, я умираю с тоски. Верила, верила, верю, верила, верила я. Но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Белую розу срываю, красную розу дарю. Желтую розу разлуки я под ногами топчу. Верила, верила, верю, верила, верила я. Но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Любишь, не любишь, не надо, я ведь еще молода. Время наступит, полюбишь, будет уж поздно тогда. Верила, верила, верю, верила, верила я. Но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Годы прошли молодые, морщины покрыли лицо. Волосы стали седые, больше не нужен никто. Верила, верила, верю, верила, верила я. Но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Верила, верила, верю, верила, верила я. Хорошо. Какой еще? Дима, да. А если еще 100 грамм выпадет? Нет, так я про 100 грамм-то раньше думал. Нет, у нас 100 грамм там есть. Так я уже снял. Так я уже сняла. Пирожки есть. Что ты переживаешь? Пирожки. Ну, вон венце стоит. О, стаканы знакомые. Попадать капель венца, а потом цей. Давайте голос промеем. Протокол, а до депутата, куда вы собираетесь? До депутата. Так это депутат, да. Я все не верю, давай. Я все не верю. Вот это ж, да? Давайте, ребята, по венцу. Про маму мы заспеваем. Давайте. Про маму мы заспеваем. Вот, после мамы ж как раз. Да. Коли зустрічають мене мої друзі, питають завжди, як у мами діла, а що їм сказати, я й досі не вірю, що мами у мене, що мами. До мами сини онуки, кладуть свої квіти, тихенько стоять, а я все не вірю, ніяк.
последний уже все. Ты ж моя мама, хоча б на хвилинку, я пісню і голос твячою завжди. Якщо тобі важко, прийди в нашу хату, прийди ж моя мама. Так, та я сильно плачу. Ой.